По всей весной стране, он учил в синагогах и, и от всех был прославляем, и пришел в Назарет, где был воспитан, и вошел по обыкновению своему в день субботний в синагогу и стал читать. Ему подали книгу пророка Исаия, и он раскрыл книгу, а нашел место, где было написано Дух Господен на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим, послал меня исцелять сокрушенным сердцем, проповедовать. Пленным освобождение, слепым прозрением отпустить, отпустить, измученных на свободу. Проповеду ответа лета Господня благоприятное. И закрыв книгу и отдав служителю сил, и глаза всех в синагоге были устремлены на него. И он начал говорить им, ныне исполнилось Писание это, слышанное вами, и все засвидетельствовали ему это. И делились словам благодати, исходившим из пуст его, и говорили, не носит это сын. Он сказал им, конечно, вы скажете мне при слове «врач, и исцели самого себя, сделай и здесь, в твоем отечестве, то, что мы слышали, было в Капернауме. И сказал, истинно говорю вам, никакой пророк не принимается в своем отечестве. Поистине говорю, вам много вдох было в Израиле в одни Ильи, когда заключено было небо три года и шесть месяцев, так что сделался большой голод по всей земле. И ни к одной из них не был послан Илия, а только к вдове в Сарепту Сидонскую. Много также было прокаженных в Израиле а при пророке Елисея, и ни один из них не очистился, кроме Ниимана, сириянина. Услышавши это, все в синагоге исполнились ярости. И вставших выгнали его вон из города и повели на вершину горы, на которой город их был, построен, чтобы свернуть его, но он, прошедший посреди них, удалился. Вот такая любопытная реакция. И начинается все с того, казалось бы, ничего не предвещало вот таких дальнейших событий. Удивительно то, что когда я перечитал вот Евангелие от Луки, то обратил внимание, как, по крайней мере, так показано в Евангелии от Луки, как быстро все поменялось. Казалось бы, должно быть наоборот. Все больше и больше успеха, ведь они понимали, что исполнилось Писание. От чего такая реакция? От чего такая странная реакция? Вначале они, как здесь написано буквально, впились в Него глазами, в Иисуса. И так внимательно слушали. Потом они подтвердили то, что засвидетельствовали, сказано. Да, действительно это так, это правда. Мы согласны с этим. И удивлялись даже тому, какая благодать исходила из его уст. Удивлялись, восхищались, и потом вдруг такая реакция. Исполнились ярости. И мало того, что исполнились ярости. В какой-то момент, может быть, даже они прервали то богослужение и начали проводить другое служение. Хотели в этой ярости скинуть... Христа, чтобы он замолчал. А что, собственно, было услышано ими? Это была ложь? И такая реакция на ложь? Нет. Иисус дважды подчеркивает, что это, во-первых, истина, и это правда. Он говорит, что истинно говорю вам, никакой пророк не принимается в своем Отечестве. И в подтверждение своих слов приводят два таких уникальных примера. С ними невозможно спорить. Спорить с ними, с этими примерами, это спорить с самим Богом, с Богом Отцом. Ну ладно, вы а, кто-то может быть сказал, а, но ну, нам не нравится Иисус, он, он не так поступает, как Бог. Но мы видим из Писания, что это совершенно не так. Тот, кто противился Иисусу, он противился Богу. Почему, когда была нужда у всех, как написано, Бог обратил внимание на язычницу из Финикии? Царептосидонская. И она в свое время не прославилась чем-то таким добрым. Мы знаем с вами, оттуда было много зла исходило в свое время. И много язычества, и заверь из тех краев была, ну и так далее. Но почему-то Бог помогает вдовам не из народа Божьего, а именно там, далеко, очень далеко. Послугает туда пророка, всем известного, которого все в свое время тоже прославляют и знали. Когда говорится о Елисее, так вообще удивительное событие происходит. Тогда Сирия была во вражде с Израилем. Это были враги. А кто был Неман? Он был один из приближенных Сирийского царя и был военноначальник. И вот Ему Бог помогает, а тем, которые в народе Божьем, нет. Проблема заключается в том, что огласил вот в таком виде Господь. Он говорит, в принципе, им краткую притчу о враче. Они как бы в своем отношении к Иисусу задают Ему такой вот вопрос. Ну что ж, ты ж там в Капернауме творил чудеса великие, и они готовы за тобой идти, и мы готовы за тобой пойти. Ты у нас нечто подобное тут сделай. Это не в нас, мол, проблема недоверия к тебе и к Богу. Это проблема в тебе. Вот так обычно реагирует неверие. Не готовое сердце или грешное сердце всякого человека. Оно ищет проблему где-то на стороне. И в частности получается в итоге в Боге. Это Он что-то не доделал, это Он что-то не так сделает. Или непонятно, или те, которые посылаются от Него, как-то не так поступают, как надо. Но проблема как раз именно в сердце человека. Можно иногда, как люди поступают, можно мыслить по-грековному. Ну вот, например, мы помним с вами а, здесь и упоминается, что Назарет это было то место, где воспитан был Христос. Помните, как отреагировал на это, а, если я не ошибаюсь, сейчас не буду пересматривать, по-моему, Филипп, когда услышал, что Иисус, Он из Назарета, вот тот Христос, который Нафанаил, да? Да может быть оттуда быть что-то доброе действительно так. Может ли быть оттуда что-то доброе? Почему так реагировать? Да потому что, как и в Писании, отмечается такой важный факт. Галилея языческая. На то время вот эта вот местность, где проводил Христос служение, она действительно была больше под влиянием не Божьим, а язычества. Но почему-то именно в этом месте Господь проводит вот больше всего времени и несет служение именно там. Проблема, я думаю, опять-таки в неверии. И неверие тех, которые думают, что у них все в порядке с Богом. Все в порядке с Богом. Но если это доверие к Богу, как объясняется, нет, можно оправдывать себя но ну, тем, что ну, я родился Помню подобном вот, Назарете. на Зарете. Ну, у меня характер вот такой вот, знаете, как у восточных людей, у них очень вспыльчивый характер. Мне запомнился, когда я вот размышлял на эту тему, один случай я вспомнил, когда был первый раз в Грузии, и вот обычная бытовая сценка на остановке автобусной. Мы стояли, ждали автобуса, молодой человек тоже какой-то ждал автобуса, грузин, подходит Грузин пожилого возраста, намного ниже, ну, не высокого роста, что-то там спросил у молодого человека, что-то ему там не понравилось. И знаете, чем дальше, как развивались события? Он стал ну, кулаками бить этого молодого парня. Мы вообще опешили и стояли, не вмешиваясь в это дело. Но что нас больше всего удивило, это реакция молодого человека. Если бы это случилось у нас где-нибудь в Чернигеле, я думаю, закончилось бы это плачевно для этого старца. Но он его пальцем не тронул. И мало того, и никакого гнилого слова в его адрес тоже не прозвучало. Вот это поразительно. Другими словами, человек может попадать в какие-то обстоятельства может выйти по характеру очень эмоциональным, это не оправдывает его грехов. Я думаю, решающим здесь, в этих обстоятельствах и в характере является то, насколько мы принадлежим Богу, какие отношения у нас с Богом, находимся ли мы в мире с Ним. Очень часто, очень часто, я думаю, Возникает такой вопрос, о чем, вот, кстати, перед совсем перед выходом на служение, совсем вот за несколько минут мы вспоминали ну, то, что случилось однажды с Давидом, как он оступился, ну, сделал перепись населения. В этом проявилась вера. Нет, недоверие Богу. Недоверие к Богу, но Бог показал, кто его, а кто является Ему врагом. он умертвил врагов своих, дав показать, дал таким образом пока, и показал Давиду, что не все те, на кого он надеется и опирается, да, они являются Божьими. Я хочу сказать, что как важно вот в это вот смутное время, которое у нас в стране, понимать четко, кто является врагом Бога. Можно размышлять так, что враги у нас где-то там далеко, и действительно там очень шумно и много горя, но когда в Израиле, мы уроки, которые почерпнули из этого текста, в Израиле были подобные отношения с Сирией, то кому Бог помогал? Врагу получается. Мало того, еще военачальнику. Другими словами, трудно иногда понять действие Бога, но если читаешь Слово Божие и доверяешь Ему, то самое главное, оно в центре внимания оказывается. Отношение к Богу, доверие к Нему. И вот эти отношения, они в первую очередь позволяют каждому, кто во грехе, а он является и врагом Бога когда во грехе находится, встать на сторону Бога, покаяться. Те, которые это в свое время не сделали, они не воспринимали Христа. Например, написано дальше в Евангелии от Луки, как радовались те грешники, которые примирились с Богом. Ну, вот я прочитаю из Евангелия от Луки, 7 глава, 29 и 30 стихи. И вот что здесь написано. И весь народ, слушавший Его, то есть Христа, мытари воздали славу Богу, крестившись крещением Иоанна. Они воздали. Но смотрите в противоположность им. А фарисеи и законники отвергли волю Божию о себе, не крестившись от Него. Они не покаялись. Они считают, что у них все нормально с Богом. Но это, это имеет решающее значение. Поэтому оно всегда полезно рассуждать, размышлять над тем, в каких отношениях мы к Богу. И помогать тем людям, которые, может быть, очень эмоционально на что-либо реагируют, что это подчас такая реакция на правду и по той причине, что у них ненормальное отношение к Богу. Они, по сути дела, враги Бога. И этих врагов нужно бить молиться за них. И их много, даже среди нашего народа. Я предлагаю вот этот час преклонить наши колено, кому возможно, помолиться за наш народ, чтобы он искал примирение с Богом. Потому что пока он не найдет этого, то не откроются у него глаза и не увидит свою нужду Спасителя. И не обратится и не будет спасен. Аминь.